Лариса Бриль, мы знаем, что в пейзаже дальние объекты холодные. А как быть, если на натуре, на дальнем плане, глинистые холмы, покрытые сухой рыжей травой, освещенные солнцем, видятся как теплые? Прекрасный вопрос, Лариса. Доверять своему глазу. Но этот цвет нужно брать в сравнении с другим. Фешин тот же говорил, не пишите то, что знаете. Что значит мы знаем, что в пейзаже дальние объекты холодные? Не пишите то, что знаете, говорил он. Пишите то, что видите. Доверие глазу – это значит, что вы сравниваете два пятна. Там какое-то там небо, например, и рубашку. Ну да, холодное, но по-разному холодное. Там небо внизу, например, растяжечка, потеплее. Может быть, вам это не очень видно. Но она же холодная. Мы рассуждаем в категории теплее, холоднее, а не просто теплое, холодное. Нет, все на нюансах. Лариса, дорогая, абсолютное доверие к глазу в сравнении. Не смотрите на цвет отдельно, там, на рубашку. Бум. О, нет. В сравнении. Это к этому. То к горе, гора к телу. И все время глаз колеблется туда-сюда, туда-сюда. Более того, вы сравниваете не только это с тем, с небом, а еще там с чем-то близким, по светлоте. Там какие-то домики. Вот это вот раз, два, три. Три каких-то там пятна сравниваете, заложили. Потом еще 3 темненьких заложите, 3 средненьких. И сами себя все время проверяйте. Работа пойдет во. Иван Конин. Как вы относитесь к написанию большой картины дома по этюдам с натуры? Отлично отношусь и делаю это частенько. Снимаю на фото, чтобы были детали, которые потом помогут, потому что большая работа требует деталей. Маленький этюд – это отношения. Заложил в маленьком, да, отношения. Это не тупо там переносишь на большой, прям вот он, маленький этюд, увеличил, и все, готова картина. Нет. Ты берешь и фото, и этюд, может быть, несколько этюдов, и компилируешь собирательный такой образ, выстраиваешь композицию, может быть, находишь какую-то изюминку, новое решение, цветовое, тональное, какую-то новизну. Вот я там писал маки в Живерни этюды. Франция, там большую не напишешь. Но у меня задача была написать работу. Понятно, что здесь Клод Мане писал эти маки, вот эти, которые там, на них я сейчас смотрю. И я думал, как же мне их написать? Вот как по-своему решить это? Да, над вымыслом слезами обольюсь. И вы находите решение благодаря тому, что делаете маленькие этюды. Еще делайте поисковые решения. Пусть оно возникнет. Вот какие маки будут? Вот такие в лоб красные или нет? И вот это размышление в материале подводит вас к решению. Друзья, напомню, что в Ярославле продолжается выставка мощная нашей команды импрессионистов. Если кто-то в этом городе живет или около, приезжайте. Она еще работает до сентября, до начала. Так вот, благодаря этюдам и поисковым этюдам, которые я делал в мастерской, я вышел на решение, которое покажу в конце ролика подробно. Я показывал эту работу на недавней выставке в Москве, которая была в особняке. Она приличного размера. Валя Котик. Слова, если бы в мире остался только акрил, стали бы писать акрилом? Стал бы. Если бы даже ничего в мире не было, ходил бы камушки какие-то собирал, из камушек выкладывал что-нибудь или натирал. Раньше же краску готовили, пигменты. Пигменты продаются. Я думаю, они никуда не денутся. Вопрос, чем их развести. Льняным маслом получается масло. Тот же пигмент на основе ПВА будет темпера, в общем, гуашь и так далее. Вы можете даже попробовать сами делать эти краски. Мой знакомый из Грузии делает, покупает пигменты, покупает кальцит какой-то там, ТиО2 и мешает все это, еще воск добавляет. Но акрил это не мое, Валя Котик, я уже не раз говорил, он как-то, извините, сопливится, мне не очень нравится. Еще глубина такая, уходит краска, цвет пишешь, а потом на следующий день она куда-то, такой в темноту.
В этом смысле из укрывистых мне больше нравится темпера и гуашь профессиональная. Сергей Астахов. В Телеграме, в нашей группе постоянно идут споры по вопросу, обязательно ли переводить работу в черно-белое состояние для проверки тональности. Мне кажется, что часто бывает состояние, когда по тону все одинаково, но это не есть ошибка, верно? Например, если солнце находится высоко, скалы желто-белые, легкая облачность, тогда море серо-голубое, но тоже зело красиво. Вы знаете, Сергей, мне кажется, надо, если тональность одинаковая, то нужно разделять пятна по цветовым характеристикам, чтобы не было, либо было дополнение одного пятна к другому, либо конфликт. В зависимости от того, как вы строите работу. На конфликтности, на таком вот контрастности цветов, либо на их гармоническом сочетании, на дополнительных цветах, либо на контрастных, или на дополнительных. Это вопрос какой-то вот интуиции, что ли. Тут нет одного решения, нет никаких рекомендаций, нужно просто почувствовать каждый раз по-разному. Но главное, чтобы вы это знали и умели этим пользоваться. Еще раз, вопрос разделить все пятна, которые мы видим в мотиве, в картину их посадить так, чтобы они не конфликтовали ни по тону, ни по цвету. Ну и как вы правильно говорите, если тон одинаковый, то главное, чтобы цвета друг с другом работали. Это вот ощущение возникает, что они работают, либо они не работают. Вопрос практики. Как это работает, как это не работает, как понять, да? Практически можно один мотив просто взять и пописать некоторые нашлепки. Вот не на красоту, а вот на сочетание вот этих пятен, о которых я говорю. В какой-то момент вы почувствуете, о, вот это больше во мне вызывает отклик, да? Гармонический такой вот происходит какой-то баланс, и вам хорошо. Вот это хорошо, мне по кайфу, этого достаточно, чтобы принять решение, ну, чтобы понять вообще, так я веду работу, в эту сторону, либо в другую. Артур Краснобаев. Мне нравится ваш подход в живописи, мне повезло на учителя, я хорошо понимаю, о чем вы говорите и какой смысл в срисовывании по контуру на холсте. Не понимаю, меня учили писать без предварительного рисунка в холст, а исправления открывают большие неожиданные перспективы. С уважением, Краснобаев Артур, Нижний Новгород. И вот абсолютно точно, без предварительного рисунка, сам процесс уточнения в холсте – это и есть живопись, возникает. Она начинает проявляться, когда вы уточняете свои неточности. Да. Сам процесс уточнения. Гениально сказано. Предварительный рисунок сковывает. Вообще это ничего не значит. Можно его и делать, и чувствовать себя раскованно, потому что вы тогда намеренно залезаете за него куда-то в сторону, от какой-то мазок, да, делаете, списываете, все собираете таким образом, обобщаете. То, что там соседнее пятно, оно может залезать сюда, а это туда. Почему нужен предварительный рисунок? Иногда. Когда речь идет о портретном сходстве, руки, нужно все пропорционально разместить, чтобы все композиционно работало. Но композиционно можно и без предварительного рисунка. Наметил, бум, какую-то область, другую область. И в этих областях потом начинаешь вариться. При хорошей практике рисовальной предварительный рисунок не нужен. Ты рисуешь кистью сразу же, прям пишешь, держишь рисунок внутри. Это тоже очень помогает развить глазомер и ощущение пространства, композиции в холсте. Юлия Юс. Мне кажется, что в 38-м уроке вы что-то не дорисовали. Ну, кажется. Я просто так пишу, не дорисовываю иногда. У меня нет задачи все пересказать то, что я вижу. Я пишу некую фантазию, сочиняю на ту тему, которую я вижу. Поэтому раньше остановиться, не досказать, вообще это признак хорошего тона. Когда человек все разжевывает вам уже все понятно, а он еще 30 раз с одного боку зайдет, и еще куча примеров. Ну, понятно уже, Вася, я уже устал, ты уже начинаешь грузить. Ну, правда же, в разговоре? Так и в живописи. Зачем, если все понятно, зачем класть в рот
впихать больше того, чем помещается. Ну дайте мне этот мотив проживать, переводить. Тем более, что количество информации, которую в меня художник хочет впихнуть через свое произведение, имеет свои пределы, имеет какие-то рамки. Парацельс говорил, что человек – мера всех вещей. То есть я в какой-то момент могу почувствовать перебор. Слишком много в меня хотят впихнуть. Я уже наелся, насытился. Мне хватит вот такой чашечки. Зачем мне нужно вот столько вот наедаться? Ну да, много блюд. Нет, ты обидишь хозяев, если не попробуешь. Если не расскажешь все, что ты видишь. Я не хочу никого обижать. Я хочу рассказать столько, сколько хочу. Если я вижу внутри себя достаточно, остановись, я останавливаюсь. Лучше раньше остановиться, чем потом уже будет поздно. 46-й урок. Чеховка в Гурзуфе. Довольно-таки серый день, солнца нет, рассеянный свет, но очень четко прорисовываются сдержанные тональности гор, неба, стены белой, вот этой беленой мазанки, зеленый забор, двери, зелень, кипарис, дорога. Все это спокойно, сдержанно, и нужно написать именно это состояние. Задача не из легких, но тем интереснее. Пусть все наши работы будут разными, пусть в них будут отражаться разные состояния природы. Тогда наша живопись будет многогранной, широкой, яркой. Я подробнейшим образом показываю, как ведется работа, что происходит на палитре, какой мотив. И очень надеюсь, что этот анализ, этот урок поможет вам разобраться со спокойным, рассеянным состоянием, когда солнце скрыто за облаками, когда рассеянный свет. 46-й урок.